Отчего бы зверь зрачками зацепился за тоску? Ночь моя гремит сверчками, окна с видом на Москву. За обратную дорогу для страны, до старины, отпускаю понемногу сны, что мне отведены. Там, где мы босой стопою, на дощатый станем пол, где подполье, печь с трубою и наточенный топор, там, где днями стол с блинами, ночи звездные до слез, неизменный над нами и мороз зимой, мороз. От огней до рези ярких фонарей, стеклянных стен, микроволн и кофеварки к деревенской бабе в плен. Где деревня? Там, где баба, пышногрудая весна. Вот к такой давно пора бы отрешенная страна. Только мы ползком по миру, в обезжиренных веках, в блочных комнатах-квартирах, с многоточием в дневниках, оцифровываем звуки, краски, души, черт возьми. Да простят нас наши внуки вместе с нашими детьми. Летают стаи там, где ты есть.